любая Россия будет более приемлема, чем существующая Россия. Ну, существующим режимом. Абсолютно любая. Хуже, окей. Лучше, окей. Будет она маленькая, будет она в тех же территориальных границах. Это не имеет особого значения. Просто я считаю, что рано или поздно запустится турбулентный процесс разделения и раздробления на реально там небольшие какие-то страны, потому что это ну, под этим есть экономическое обоснование. Вот и все. Ну, то есть это не то, что я так хочу или я так не хочу. Мне кажется, это просто неизбежность. Путина не стало. что если рискованное изменится с ну, вашей точки зрения? Ничего не меняется Абсолютно. Вот так. Во-первых, мы до конца не уверены, сколько Путина, сколько можно использовать дальше. Это первое. Во-вторых, конечно, да, будет определенный шок и в войсках и везде, ну то есть это оч очевидно. Но глобально ничего не изменится, потому что скажу вам страшная вещь за сегодня, Путин является точно таким же заложником построенной им системы, как и все население Российской Федерации. Он не может включить заднюю уже, он не может э сделать что-то что, -то, что -то для людей. То есть вот он идет по курсу как неуправляемая ракета. Ну и рано или поздно куда-то прилетит. То есть остановиться уже нельзя и сделать ничего нельзя. То есть это система, которая держит его в качестве узника, так же, как и все остальное население. Ну, если он перестанет делать то, что делает, ну, у него есть окружение, которое ему не позволит это делать. Ну, тобто, ці всі гіпотези, що якщо Путіна, скажімо, там ліквідувати, там, чи він помре, то прийде якийсь більш ліберальний, умовний Мішустін, чи хто там і все буде добре, ні? для определених інститутів і немає взагалі предпосилок поки вообще для этого никаких. Окей, прийде більш ліберальний Мішустін, на чому вже будуть базуватися його ліберальні рішення і так далі, якщо все заточено. только под палочную дисциплину, агрессию, сырьевую экономику. А как это изменить можно? Гражданская война. А, вот так. Ну, уже же были гражданские войны в России, что они что-то изменили в этом плане? Конечно, кардинально. Не, ну, я имею на базе в, лучшем кращий бік. А, нет, в лучшем Ну, вот. <laughs> Рано или поздно, что и там праздник должен быть.